Я же не сразу поддался, ты хоть нажимай. Программисты Дмитрий Крюков и Сергей Лысаков создали Rambler.ru, главный русскоязычный поисковик конца 90-х. Отдыхали короли Рунета тогда так же, как и простые смертные, под шашлыки и песни под гитару. Андрюх, отойди! Работали основатели Рамблера в НИИ биохимии и физиологии микроорганизмов в подмосковном Наукограде Пущино. В институте была и есть коллекция микроорганизмов. Задача была как раз их там много-много этих самых микробов, которые нужно там описывать. Это был, скажем так, ментальный задел, что делать дальше. Из этого родился поисковик. Ну, из микробов, да, как и все на Земле. Лысаков и Крюков были типичными представителями научно-технической интеллигенции. Идеи их интересовали больше, чем деньги. Индексируя микроорганизмы, они написали поисковый алгоритм, на основе которого и был создан Rambler.ru, самый посещаемый сайт Рунета конца 90-х. Не было ни одного инвестора, который требовал резкой отдачи, и никто не висел там сзади, не дышал там в ухо, когда возврат. Ну, дальше уже там первые заработанные $100 в 98 году на рекламе, это тоже было круто. Прорывной идеей Крюкова стал счетчик посещаемости сайтов Rambler Top 100. В интернете его называли еще пузомеркой. Повесить счетчик у себя на сайте стало символом престижа, а Рамблер таким образом собирал статистику и повышал узнаваемость. Мы все время стеснялись говорить за то, что мы сделали. С Новым годом, Дорин! С новым счастьем. У нас, я чувствую, будет столько счастья, что мы с тобой охранили в этом году. На этом видео основатели отмечают в своем НИИ наступление 99-го года. Они уже знают, что скоро начнется совсем другая жизнь. Мы однолетки были, но из-за разных среды. Я 10 лет там, таким банковским бизнесом уже в 90-е занимался, а они все еще сидели в своем НИИ, но там на коленках что-то там насторогали. Ну вот насторогали какую-то такую вещицу, которая стала самым посещаемым сайтом Рунета. Но надо, на самом деле, сказать, что это все было достаточно все относительно. Да, это был самый посещаемый сайт Рунета, но Рунет представлял из себя там не больше 1% населения всей страны. Сергей Васильев и его партнер-перуанец Виктор Хуака вложили в Рамблер $10 миллионов и получили контрольный пакет акций. Из Пущино компания переехала в научный парк МГУ. По случаю прихода инвесторов длинноволосый Крюков подстригся и надел костюм. Интернет в России – это уже не ребеночек. Поэтому давайте же выпьем за, собственно, сам интернет российский. Ура! Ура! У нас есть большие планы на Рамблер, и мы планируем превратить его в русский Yahoo. Мы все делали по аналогам американских лекал. Рамблер мы пытались как Yahoo. Mail.ru Голланд, Женя Голланд, он копировал Hotmail. Контакты копировали Facebook. Юра Мильнер делал Молоток.ру по аналогии с eBay или там наш интернет-магазин Озон по Амазону. В этом плане Америка, как страна-создатель каких-то новых идей, таких и технологических, коммуникационных, она действительно задавала такой тон, на нее смотрели, и, собственно, на этих аналогиях и был создан этот скелет Рунета. Метод копипасты был несовершенен, вместе с плюсами копировались и минусы. Буквально через несколько месяцев после сделки в США лопнул так называемый dot-com-бабл, рухнул индекс NASDAQ, и десятки интернет-компаний разорились. Энтузиазма у инвесторов в Рунет поубавилось, а вместе с ним и желание инвестировать. Россия тогда смотрела полностью на Западе надувался пузырь, в России тоже пузырь должен был надуться. Но поскольку это было с опозданием в России делалось, надуться он не успел, как на Западе уже лопнул. А вот тут инвестиции прекратились в жестком режиме сразу, вообще совсем.
Мы выжили с трудом. Я сидел, естественно, без дивидендов, понятно. Я получал зарплату, там, по-моему, то ли 1000, то ли 2000 долларов. Вот. При том, что до этого были очень хорошие. Да, до этого все было совершенно по-другому. Произошла такая неприятность, а именно полное исчезновение глобальных инвесторов из этого сектора. Цена акций нашей компании, которая на тот момент уже была Mail.ru, упала на 97%. И нам пришлось фактически стартовать с нуля. Пришлось также существенно сократить масштаб операций. Пришлось, к сожалению, уволить 80% всех сотрудников, оставить только несколько инженеров. Когда рухнул NASDAQ, вообще говоря, вот первое, помню, впечатление такое, что вообще сюда больше никто никогда не придет. Я не в смысле в Россию, вообще в интернет. Внутри компании там 4 группы из 3-4 команд, все время у каждого свои какие-то идеи. Они вроде благие, но денег-то на все эти идеи не хватало. А так как отдачи от этих денег не было, потому что вроде вкладыш, а доходов нет, и надо резать косты, уменьшать. Что уменьшать? Ты режешь одну, обижаются эти, режешь другую, обижаются эти. В общем, это такая, много обид и каких-то таких нервов. Владельцы Рамблера пригласили звезд Рунета, но неразберихи от этого в команде стало только больше. Антон Носик занимался стратегией. Игорь Ашманов совершенствовал поисковые технологии. Носик при этом предлагал Рамблеру вообще закрыть собственный поиск, заменив его на поиск дышавших в спину конкурентов. Возможно, как раз вот те идеи, которые Антон говорил, они были правы. Но они скорее говорили о том, что надо было правдиво сказать: слушай, давайте мы там в портале ставим Яндекс или Google, уходим с первого места, никогда не будем занимать первое место, займем 3-е, 5-е и будем этим довольствоваться. Но это же невозможно было сказать нам, основателям. Это же проиграть, может, номер 1. Здравствуйте, Рэмблер. Здравствуйте, Рэмблер. Первым не выдержал и продал свою долю перуанский инвестор. Вслед за ним последовали и основатели. Им хотелось развивать поиск, а новые владельцы делали портал по модели Yahoo. Не секрет, за сколько вы свою долю им продали? Ой, там копейки какие-то. Миллионы? Там миллион с небольшим. Почему так дешево? Андрей, я еще раз повторяю, что цель была другая. Мы не достигли главной цели, а деньги были там вторичные, третичные. Денег, понятно, что много не бывает, но им всегда есть цена. Вот. Либо ты получаешь деньги за действительно что-то сделано, либо продав свою душу, и потом мучительно долго вспоминаешь: я же мог там вот это сделать. Мы не пошли по этому пути, не хотелось. В начале 90-х владелец IT-компании Comtech Аркадий Волош решил создать программу, которая могла бы искать информацию в больших текстах с учетом морфологии языка. Команду из 4 разработчиков возглавил одноклассник Воложа по физмат-школе Илья Сигалович. Демонстрационным проектом стала Библия. Для нее не требовался копирайт. Тогда было ощущение, что культурный человек должен читать Библию. Хотя, почему я так думал, не знаю. И кроме того, это был такой востребованный русский текст. Что брать? Там Толстого не было, его нужно было еще искать. Пушкина тоже. Потом маленький Пушкин. Он весь 2,5 мегабайта, оказывается. Недавно посчитал все стихи. А Библия то, что надо. Поэтому мы с удовольствием придумали, что нам надо взять такой текст, который покажет, что мы про поиск. Такой текст, в котором можно искать. Мы стали думать, что еще с этим делать, а в 1997 году зимой появился Рамблер. То есть русский поиск. Он про морфологию ничего не знал, но, по крайней мере, он имел в виду, что он понимает, что это русский веб. И, Аркадий пошел к Рамблеру, говоря, что ребята, Рамблер, давайте мы дадим морфологию, у вас будет поиск лучше. Рамблер сказал: да у нас и так все хорошо. Предлагали разным компаниям проинвестировать, купить Яндекс. За $15 000 мы готовы были полностью отдаться. В том смысле, что получили бы программистов, сколько нас было, и проект был бы их. Но как-то все так думали: 15 000? Да нет, не. Не сумев продать технологию Рамблеру и другим компаниям, команда Яндекса решила запустить собственный поисковик в интернете. Не пропадать же добру. Так родился будущий лидер Рунета. Их никто не знал. Это была компания Comtech, которая продавала
какое-то телекоммуникационное оборудование. То есть максимально скучно. Но они были очень хорошие люди, приятные, открытые, с ними было интересно. Я им нарисовал первый сайт, я сделал им логотип, запустились они тогда был Рамблер, это, как Google, это была вообще великая, огромная структура всех давиш, который зарабатывал там какие-то первые деньги. И Яндекс такой наивный, маленький, у которого ничего не было, кроме русской морфологии и просто хороших людей. В ДНК Яндекса не только технические и бизнес-таланты основателей, но и социальная общность. Все они происходили из семей советской технической интеллигенции. Сигалович показывал статью, которую подписана Волош Сигалович. Это был журнал «Вопросы геологии», это их папы, которые вот вместе там еще про что-то написали. Было довольно понятно, что нас всех троих воспитывали примерно одинаковым образом, на одинаковых книгах, понятиях и так далее. Научился не врать, ты не врешь. Если ты научился иметь ответственность, если что-то пообещал, ты должен делать, то ты это делаешь. Понятно, откуда брались люди в Яндексе. Волош сначала искал своих знакомых. Его знакомые искали своих знакомых. Сейчас Яндекс — это просто большая компания, интернет — это уже обыденная вещь. А в начале Яндекс — это было такое, технологически культурное явление. Формальное не должно доминировать над сущностным, над главным. Вот это был очень важный момент. И это во всем. Начиная от, даже вот одежда, вот там дресс-код. Дресс-код в Яндексе такой. В Яндекс принято приходить одетым. Вот это очень, казалось бы, смешная глупость. В смысле, в каком-то смысле такой, такой анекдот. Но этот анекдот, он про главное. Главное — это то, как вы работаете, а не то, как вы своим видом шокируете или не шокируете окружающих. У меня был один простой тест. Я себе распечатала из этого слона в ударе, из «Маленького принца», там, где он не рентген, а вот просто удав, съевший слона. И показывал людям, спрашивал, что это такое. Люди, которые говорили «шляпа», это был хороший тест, все. Можно было не брать, тогда не было потока, не надо было брать много. Люди, которые говорили, это же «Маленький принц», им сразу было понятно, о чем разговаривать. Нет у нас директоров, никаких там служебных машин, и так далее. У нас флэт правила для поездок. То есть больше 6 часов бизнес, меньше 6 часов эконом всем. Мне кажется, одинаково, независимо от статуса. То есть это, с одной стороны, это неплохо, не хорошо, это просто такое текущее решение, оно вполне может поменяться, оно довольно демократичное. То есть демократизм, он, безусловно, в том или ином виде, он важен. У меня вообще никогда не было кабинета, у Илюши тоже никогда не было кабинета. Но вот Аркадий все-таки, Аркадий уговорили, что надо завести со стеклянными дверьми, чтобы было всегда видно. Это я помню, к нам как-то приходил Герман Греф, переговорку забронировали на 2 часа. Там Волош сидит, все, начальники. А Грефу стало интересно, и там все беседуют. Через 2 часа приходят люди, говорят: извини, Аркадий, у нас тут переговорка забронирована. Аркадий говорит: да, ребята, извините, мы затянули, пошли ко мне в кабинет. И Греф, потом, как мы узнали, себя устроил взять и сказал: вы представляете, какая компания, там генерально могут есть, сказать: знаешь, извини, твое время кончилось. Потому что у Грефа там свой отдельный этаж в Сбербанке, судя по рассказам. И там все вице-президенты ходят на цыпочках, а тут, все, извините. В 2002 году у Рамблера сменились хозяева. Компанию возглавили финансисты с Уолл-стрит с российскими корнями Игорь Лопатинский и Олег Родзинский, сын драматурга Эдварда Родзинского. В технологиях они ничего не понимали, зато отлично разбирались в инвестициях. Я спокойно жил в городе Принстон, штат Нью-Джерси, рядом с Нью-Йорком, воспитывал детей. И тут в это время мне мой финансовый партнер сообщил, что мы как группа сделали инвестицию в компанию Rambler. Это был 2001 год. Я, честно говоря, ничего не знал ни про Рунет, ни про компанию Rambler. Не пользовался интернетом особенно. И до сих пор не очень люблю. Лопатинский сообщил, что, ты знаешь, мы планируем, что все-таки через 3 года мы станем публичной компанией. Поэтому нам нужны люди, которые разбираются в инвестиционном банкирстве. Одна из вещей, которым я занимался, работая на Уолл-стрит, это как раз, я не знаю, по-русски нет точного перевода, take a company public. Вот когда компания становится публичной компанией. У нас говорят, выходит на IPO. Выходит на IPO. По-русски, на IPO. Да, я бы сейчас сказал, старославянское слово IPO встречается в летописях. Да. А нелепо ли нам, братья Побяшити, оба IPO?
Банкиры жестко оптимизировали расходы на интернет-часть, зато вложились в создание телеканала «Рамблер Телесеть». Продать медиакомпанию можно было дороже, чем интернет-портал. О поиске больше никто не вспоминал. Именно в тот момент «Рамблер» уступил первенство Яндексу. С тех пор его доля на рынке только сужалась. Мы хотели создать аналог Yahoo, которая была номер один компании. Вроде бы в этой идее не было ничего ошибочного, потому что ты делаешь аналог самой крутой компании, самой дорогой. Но оказалось это неверно. И это на самом деле неверно оказалось в Рамблере, но это неверно оказалось и в Yahoo. И ведь и Yahoo уже рухнула. Она рухнула под напором молодой дерзкой компании Google. Одна поисковая строка, никакой... Но оказалось, это убийственная, так сказать, убийственная модель. Вот это не было понятно сразу. Когда стало ясно, что Yahoo не получится, Васильев продал свои акции новым владельцам, так ничего и не заработав. Теперь его любимое детище – усадьба князей Куракиных, которую он выкупил в руинах и бережно восстанавливает. Когда мы продали Рамблер, мы собрались с друзьями обмыть эту историю. Я помню еще тот тост, который кто-то из друзей сказал, что давайте выпьем за нашу Великую Отечественную, потому что 1480 дней длилась история между тем, как мы решили купить Рамблер, между тем, как мы его продали. Это примерно столько длилась Великая Отечественная война. Здравствуйте, Рамблер. Последним из старой команды «Рамблера» ушел Игорь Ашманов, пытавшийся улучшить поиск. О своей работе в компании он написал потом сатирическую книгу «Жизнь внутри пузыря». Я по диагонали почитал, но я не понимаю, зачем он тратил время. Вот. Видимо, сильно его задело. Ну, задело и задело. А что его задело? Ну, он считал, что вот после нашего ухода он станет владычицей морской. Но он как бы вынужден был уйти следом. Игорь, да? Игорь. Владимир Владимирович, я с этой стороны. Сейчас Игорь Ашманов – ярый сторонник изоляции Рунета и борец с американским засильем. Особую неприязнь испытывает к компании Google. Давать интервью отказался. Вот я хочу прокомментировать высказывание о том, что Google – это, значит, компания коммерческая, и она будет руководствоваться соображениями прибыли. Значит, на мой взгляд, это неверно. Они, на самом деле, являются идеологическим оружием Соединенных Штатов. Это надо понимать. Прибыль там на самом деле является вторичной. И у американцев, условно говоря, разведка, а Google это разведка, она должна всегда на самообеспечение, на подножном корму существовать. Она же сама же и зарабатывает. Ну, там, ЦРУ на наркотиках, а эти на информации. И надо понимать, что Google, Facebook, в Twitter и так далее, это не платформа, где какие-то нехорошие люди просто за деньги размещают незаконный контент. Они участники войны. Инвестбанкиры с Уолл-стрит сработали как часы. Вывели Рамблер через 4 года на IPO на лондонской бирже, а затем продали за $230 миллионов структурам олигарха Потанина. Идея была как можно быстрее привести к выходу на IPO, да, и мы инвестиционный банк. Нет, потерять. Да. И на этом благодаря. Да. Нет, но идея была, построить хорошую медийную компанию, медийную, не интернет, а медийную компанию. Второе, чтобы эта компания была прибыльной, сделать 3-летние гаповские стандарты, то есть General Accounting Practice, по которых не было, естественно, у Рамблера, и выйти на IPO. Вот это была как бы... Как вы этого добились? Я так понимаю, что вы всю программу выполнили? Да, мы всю программу выполнили. До этого компанией управляли, это не дерогатив, да, программисты. И они, в принципе, не были озабочены особенно прибыль. Это для них был стиль жизни. А давайте сейчас посмотрим, как мы напишем этот алгоритм. И все. И вот они садятся и тратят на это время, ресурсы. И правильно, они этим и должны заниматься. Но у нас же была другая задача, тем более, что мы не программисты. Мы финансисты. Олег Родзинский сейчас живет между домом в Лондоне и виллой в Ницце, посвящая большую часть времени тому, о чем он мечтал всю жизнь – написанию книг. Его партнер Лопатинский выращивает в Бордо виноград.
Успешная сделка с Рамблером – лишь одна из множества других. Инвестбанкиры с Уолл-стрит, пожалуй, единственные бенефициары в истории с Рамблер. Новые владельцы через год закрыли телеканал, а еще через 2 года сняли упавшие в цене акции с лондонской биржи. Рамблер продался быстрее нас, и они сразу продали контроль. Они, в общем, гораздо быстрее стали богаче нас и очень быстро отвалились из Рамблера. Но просто, видимо, так жить нельзя, когда у тебя тут, тебе не нужно немедленно выкапывать морковку, потому что уже нужны деньги, тут меняются представления. Вот он, то есть Рамблер, который был вполне уважаемый технически, он просто всю технологическую сторону, в большой степени потерял. Потому что оттуда ушли основатели, а основатели — те люди, которые имеют идеи. Если говорить все-таки о судьбах Рамблера и Яндекса, почему Яндекс остался поисковиком и стал номер 1? Вот почему, как вы думаете? Ключевой момент у Рамблера — это был наш уход, а причина нашего ухода, она понятна. Вот. После чего, вы считаете, что Рамблер как поисковик сдал? Он не просто сдал, поисковик умер. Волош не сделал наших ошибок. Он контрольный пакет никому не отдал. Пока, по крайней мере. Группу первых инвесторов в Яндекс возглавил Леонид Богуславский. Математик по образованию, он еще в 70-е годы написал монографию под названием «Управление потоками данных в сетях ЭВМ». К концу 90-х Богуславский был старшим партнером PwC с топ-менеджерской зарплатой и блестящими перспективами. Но любовь к информационным технологиям оказалась сильнее. Богуславский привлек западные фонды и создал компанию для инвестиций в Рунет, которую так и назвал – Рунет Холдингс. Беринг Восток в лице Майка Келли, UFG в лице Чарли Райана. Еще у нас был такой американский фонд Rex Capital, который возглавлял Дэвид Миксер. Я спросил, сколько Дэвид Миксер собирается инвестировать. Он сказал, я проинвестирую, в инвестиционную компанию, я проинвестирую 1 миллион. Я почесал голову, у меня было где-то около 1 миллиона. Я подумал, надо все-таки чуть-чуть больше. Я сказал, что я 1,5 миллиона проинвестирую. Понимаю, что мне где-то 500-600 тысяч надо с шапкой бегать и собирать. В результате так возник Рунет Холдингс. Мне Майк Келли, глава Беринг Восток, предложил стать председателем совета директоров сначала, потому что я еще работал в PwC. Это, конечно, очень нетривиальная ситуация, что я решил уходить из PwC в этот стартап. Оттуда обычно не уходят? С той позиции, которая была у меня, обычно не уходят. Мне настолько это интересно, я настолько в это верю, что я ухожу из PwC, теряю в зарплате в 2,5 раза, теряю пенсию, регалии, какой-то Яндекс и Озон, которых из-под стола не видно, меняю на русский интернет. То есть ухожу в русский интернет из глобальной компании с достаточно высокой позицией. Первыми инвестициями нового фонда в Рунет стали компании Яндекс и Озон. В Яндексе купили 35%. Ошибки Рамблера были учтены. Был американский рынок интернет-компаний, которые расцветали как грибы, как цветы, нет. Появлялись как грибы, расцветали как цветы. И в них инвестировали, это был бум. И к нам тоже стали приходить люди из такого другого для нас мира, финансисты, люди, которые для нас казались полными иностранцами, хотя казалось, что они говорят по-русски, но слова были абсолютно непонятные. И пришло это к тому, что в феврале 2000 года мы договорились с одним из таких фондов, который нам понравился больше всех, который не требовал у нас контрольную долю, который помогал нам, как нам казалось, как выяснилось на самом деле, очень сильно в всех их областях, в которых мы были не сильны, в области корпоративного строительства. И, в общем, в результате мы выделили группу Яндекса из Комтека. Мы подняли инвестиции от фонда, дали им за это треть компании, чуть больше. И с марта 2000 года формально существует ООО «Яндекс». Они нас снабдили 2 товарищами иностранными для помощи. Одного в маркетинге, одного в продаже.
И в маркетинге это Бернар Люке, который потом долгое время был директором Озона. Как мы потом же опять узнали, у нас была такая форма собрания «Хурал». То есть она сейчас есть, и Бернар ходил на эти «Хуралы», и как мы потом выяснили, он сказал вот Елене Ивашенцевой, которая представляла наших инвесторов, он сказал, что они совершенно сумасшедшие, они орут, они машут руками, они странно они договариваются, у них работают, не надо им мешать. Что такое было? На полученные от инвесторов $5 миллионов Яндекс первым делом переехал в новый офис и купил телерекламу. На какое-то свое, типа 3-летие они купили рекламу на ТВ. И, опять же, позвали меня сыграть в этой рекламе, что было, абсолютно... Сейчас бы этого не могло произойти никак. То есть я бы не прошел никакого кастинга, никогда в жизни, даже в шутку никто бы меня, естественно, не снял. А тогда я как раз брился на лысо, меня, еще доукрасили до бандита. И, собственно, с этого ролика пошел слоган Яндекса «Найдется все». Закурить не найдется? Найдется все. Поисковая система Яндекс. Волош окончательно ушел из стабильного, но скучного офлайнового комптека в бурный и непредсказуемый онлайн. Уже через год компания стала самой крупной в Рунете, но зарабатывать научилась не сразу. Мы боролись за аудиторию, никто не думал, как зарабатывать, а инвестиции подходили к концу. И где-то в 2002 году стало ясно, что денег у нас еще на полгода, 9 месяцев, и вот у нас уже аудитория, что дальше? И это был тоже такой тяжелый момент, как где взять деньги, что делать дальше, где монетизация интернета. И тогда вот мы, собственно, развернули эту большую модель, которая сегодня известна как контекстная реклама. Мы начинали с контекстной рекламы очень рано, еще в 1998 году, но это не было моделью бизнеса. А реально моделью бизнеса стало где-то в 2002 году, и к концу 2002 года мы стали прибыльной компанией. У тебя с математикой хорошо? Что написано? 1623, да? 400 лет. Пошли. Смотри. Видишь? С другими словами, если ты завсегдатай... Какие-то клички это Да. Если ты завсегдатай, ты имеешь право потребовать, чтобы тебе освободили место. Скоро здесь будет написано Рогальский. Не надо. Один из самых давних и успешных проектов Рунета – сайт Авто.ру. Программист Михаил Рогальский купил доменное имя в 1997 году. Первые 3 года работал один, совмещая функции отдела продаж, маркетинга и разработки. Я утром просыпался, садился за руль, разъезжал всех своих рекламодателей, собирал деньги, отвозил бумажки. Где-то часам к 6-7 вечера я возвращался домой, и фактически до 3 часов утра я сидел, писал. Я написал все, я написал конференции, я написал базу по продаже автомобилей, я написал базу по продаже шинодисков, я написал баннерную систему. Мною написано весь софт, который был на Авто.ру до, может быть, 2001-2002 годов, потому что после я уже начал брать профессиональных программистов. Труды были вознаграждены. К 2000 году Авто.ру стал одним из самых посещаемых сайтов Рунета, а на Рогальского обрушились почести. Intel премия и премия Рамблера за миллиардный заход на страницу по счетчику Рамблер ТОП-100. Все, Рамблер Интернет-холдинг. Диплом вручается ВВВ-конференции сервера «Автомобили России» ВВ Авто.ру. Как ресурс, на котором было зафиксировано миллиардное показание счетчика, рейтинг классификатора Рамблер ТОП-100. Михаил Рубашев. Вслед за почестями перешли и деньги. 16 лет Рогальский упорно развивал свой проект и в результате продал его Яндексу за $175 миллионов. Авто.ру стал самой дорогой покупкой в истории Яндекса. Авто.ру был просто тупым сервисом, я извиняюсь. Да? Его вообще, если честно, никто никогда не принимал всерьез. Он 100 лет был, да? И как-то его никто особо... Но только когда он продался Яндексу за 175 миллионов, тогда все сразу говорят... Он выдержал очень хорошо, он очень хорошо продержался. Там вообще отдельная история этой сделки. Он дождался, наконец-то, войны между Авито и Яндексом, да? Вот, и на этом всего при наличии 2 крупных покупателей, да, то есть вздернул цену так, что мало никому не показалось. Я доказал, что я могу с нуля сделать достаточно огромный, интересный проект. Я могу поднять достаточно большой бизнес. Вот, и вы знаете, мне этого хватило. То есть мне хватило того, что я сам себе доказал. Доказав себе все, Рогальский уехал в Лондон, где ведет жизнь состоятельного пенсионера, гуляет с собакой, путешествует с женой и покупает акции публичных иностранных компаний. Если Яндекс поверил в проект Рогальского, то сам Рогальский в Яндекс не верит. Бывает, я покупаю что-то вовремя и тогда, когда надо это делать. Когда
тот же самый китайцы Alibaba пошли на IPO, я купил, соответственно, их акции. Они сейчас где-то раза в 2 уже подорожали. Вот. Microsoft тоже до какой-то момент купил нормально, когда они только-только размещали. Apple тоже самое. Да, честно, я не купил Яндекс. То есть я не купил Яндекс после IPO, и, соответственно, я старался не покупать российские ценные бумаги. Я просто прекрасно понимаю, что происходит. То есть я разбираюсь и в политике, разбираюсь в экономике. И для себя я просто понял, что я не хочу. Я не хочу рисковать, я хочу спать спокойно. Для меня большая честь приветствовать здесь Яндекс, одну из ведущих интернет-компаний в мире и одну из самых инновационных компаний в России, чтобы отпраздновать IPO и первый день торгов. В 2011 году Яндекс провел успешное IPO на нью-йоркской бирже NASDAQ, сделав основателей и крупных акционеров мультимиллионерами и миллиардерами. Подробнее о том, как складывалась судьба компании и ее совладельцев, мы расскажем в дальнейших сериях. Как-то там не солидно. Стараюсь достать. Не дышать только. Ну, это, собственно, вот железо. Вот тут, собственно, стояли рамблеровские сервера. И вот здесь вот Дима Крюков, собственно, и рождал в муках. Вот. Ну, тут много народу сидело. Сейчас уже стол остается. Уйдя из Рамблера, Лысаков и Крюков создали один из первых дата-центров, а также разработали новый поисковик Turtle, но до конца довести не успели. В возрасте 48 лет Дмитрий Крюков умер на своем рабочем месте от обширного кровоизлияния в мозг. Не уезжай, ты мой голубчик. Печальна жизнь мне без тебя. Дай на прощание обещание, что не забудешь ты меня. Скажи ты мне, что любишь меня, что любишь меня. Скажи ты мне, скажи ты мне, что любишь ты меня. А теперь Лайла.